Вітаю тебе з народженням дитини. Останні п'ять місяців ми з тобою не бачилися. Тепер на зйомках ти разом з сином. Чоловік не був проти, що ти з Америки до України у п'ятимісячному віці привезла сина. Все це ніби стрес для дитини. Ты знаешь, я в очередной раз убедилась, что я сделала правильный выбор в плане мужа, потому что он поддержал меня вот в этом путешествии. Я очень переживала за перелет, но слава богу, вел себя просто прекрасно. Ти народила дитину від американця італійського походження, але заміж за нього не вийшла. У чому питання? На самом деле все дело в свадьбе, потому что он хочет 500 человек гостей і... И... он хочет звезд. И пока что нам просто, это на самом деле очень-очень глупо, но нам элементарно не удается это организовать. Потому что то я на съемках, то у него какие-то проекты, то не, может, не могут прийти те, кто хочет, чтобы пришли. Вот, поэтому, э, но ну, я надеюсь, что вот в сентябре, в сентябре, но ну, мы обручены. Пропозицию руки и сердца ты отримали якось романтично? Это было очень лично, мы просто гуляли в парке, было очень красиво, с видом на Empire State Building, он весь сиял в огнях, это это было очень здорово, очень трогательно. Мне Жестьян сделал предложение. Это было больше года назад. Ты продолжаешь, ты против манекенницей. И как рождение и поява человека у твоему жизни вплынула на твою карьеру. Мне кажется, ему наоборот нравится то, что я пытаюсь сама себе зарабатывать. Я не хочу быть просто красивой куклой рядом с ним. А вот что касается работы моделью после рождения ребенка, то, знаешь, я была на самом деле очень приятно удивлена, потому что я была уверена, что многие клиенты просто не захотят со мной работать кормящая мать, зачем она нам нужна? Но, э, к моему удивлению, наоборот, меня очень многие поддерживали. И когда я говорила, ну, грубо говоря, мне нужно там э, уйти и сцеживаться, да, потому что я кормлю грудью, э, ну, они говорили, да, хорошо, конечно, там мы дадим тебе время. Твоему сыну лишь 5 месяцев, а ты уже в идеальной форме. Я уже спустя месяц была в зале, просто в обязательном порядке. Теперь, если мне какая-то модель говорит, я не могу похудеть, и тогда я говорю, нет, смотри сюда, все возможно.